Рассмотрим одну величину, которая будет использоваться в решении задач. Это измерение углов. В данном случае, для того, чтобы это более детально рассмотреть, сделаем окружности, расположим ее на координатной плоскости. Ось x – это 0, это его положительное значение от 0 и дальше. Это ось y, тоже положительное значение от 0 и выше. Здесь у нас будет отрицательное значение оси x до минус бесконечности. Здесь у нас будет отрицательное значение оси y, тоже до минус бесконечности. Ось абсцисс и ось ординат. Приведем на этих осях окружность для того, чтобы рассмотреть некоторые вопросы, связанные с измерением угла. И посмотрим, каким образом, откуда получается измерение угла, как они меряются, какое соотношение между разными системами измерения углов. Проведем еще радиус в этой окружности для того, чтобы был как-то выделен отдельно. Это радиус будет окружности. Скажем, что это радиус. В данном случае радиус окружности может лежать в этой точке, если мы будем двигаться по окружности в этой точке. В этой точке, естественно, у нас будет какое-то значение, положительное значение. Здесь тоже положительное, здесь значение. Пока будем рассматривать только повороты. О значениях мы будем говорить позже, положительных и отрицательных. Но пока будем повороты в угол. Вот если всю эту окружность разделить такими кусочками на 360 частей, вот такими треугольничками, мы получим значение градуса. То есть всю окружность, все, если мы разделим на 360 частей, будет значение градуса. То есть 1 градус у нас будет равен 1/360 длины всей окружности. Естественно, если мы знаем, что вот эти координаты у нас делят эту плоскость на 4 направления, первый квадрант, второй, третий, четвертый, мы можем сказать о том, что вот в этой точке это будет четвертая, если все будет 360 градусов, значит в этой точке это будет четвертая часть вот этих 360 градусов. То есть в этой точке мы получаем значение 360 поделить на 4, мы будем иметь 360 градусов делить на 4, будет у нас в этой точке 90 градусов. То есть известно, что прямой угол равен 90 градусов, поэтому не будем сильно углубляться в этом рассказе о том, что координатная ось, она строится под прямым углом, поэтому тут у нас будет 90 градусов. Естественно, в этой точке у нас будет 180 градусов, это развернутый угол, половина всей окружности. В этой точке у нас будет 270 градусов, ну и в этой точке 360 градусов. Начинали мы с 0 градусов, и если мы пройдем радиусом по всей окружности, так сказать, вот здесь, например, вот в этой точке, если мы поставим радиус, у нас будет угол, который больше 90, но меньше 180 градусов. Обычно обозначается это дело вот так. Здесь, естественно, больше, чем 180, меньше 270. Тут полный развернутый угол. Это 360 градусов. Кроме обычного измерения в градусах, есть еще другое измерение, измерение в радианах. Для этого нужно немножко вернуться в историю. Оказывается, если длину всей окружности измерить ее, если разделить ее на диаметр, мы получим какое-то число, которое равно 3 еще чуть-чуть. Это значение еще в свое время Архимед определил. То есть если длина окружности разделить на диаметр, то мы получаем 3 целых и еще какие-то значения. То есть не полные 3, а 3 еще. Еще Архимед пользовался вот этим соотношением. Но он имел небольшое количество знаков после запятой. Но на сегодняшний день вот это значение определено как 3,14. И еще цифр столько, что масса цифр, но тем не менее они ни разу не повторялись. И до конца, так сказать, еще, наверное, еще можно определять, и тем не менее окончательно, точно вот это значение мы не получим. Но для того, чтобы решать наши задачи, это будет достаточно нам 2 первых цифр. Как правило, в физике при решении задач в средней школе мы используем только 3,14. Вот эти 3,14. Но мы понимаем, что после него еще могут быть какие-то числа, мы можем их взять, если там будет необходимо для точности. И это число мы обозначаем число π. Интересен факт, откуда. Вот сейчас это π знает, если называют число пи, все понимают, что это 3,14. Но оно было принято, записано английским математиком Уильямом Джонсом в 1700 году. И с его легкой руки сейчас 3,14 сразу пишут π. То есть вместо 3,14 число пишут π. Теперь еще хотела обратить внимание на том, что при измерении все-таки это числа π определили, что длина окружности всей будет равна π умножить на диаметр. А что такое диаметр? Диаметр – это два радиуса. То есть длина окружности у нас равна 2πr.
Другими словами говоря, что если мы хотим измерить длину всей окружности, мы должны знать длину радиуса и умножить на вот это число 2πr, где π у нас не просто так, а 3,14. А радиус, естественно, у нас будет, это величина, которая не имеет размера, просто число. Это будет, поскольку мы меряем длину, радиус имеет длину, значит, у нас это тоже будет длина. То есть метр, километр и сантиметр, как уже определили радиус. То есть знаем о том, что длина всей окружности будет равна 2πr. Мы знаем о том, что измеряют углы в соответствующих величинах. Это в градусах. Градусы – это какая-то часть вот этой окружности. Есть еще другое измерение, которое приняли не так, не разрезанием, а соотношением вот этой длины вот этой дуги к радиусу. То есть мы знаем длину дуги и поделим ее на радиус, это будет вот этот угол. Этот вот угол, допустим, мы обозначим альфа равен длины дуги, на которую опираются его ножки, деленные на радиус. И поскольку длина дуги выражается в каких-то размерных величинах, ну, скажем, сантиметрах или метрах, и радиус тоже выражается в одноименных величинах, тогда получается, что это будет безразмерная величина, и ее назвали радиан. Давайте посмотрим, какое соотношение радиана и градуса. Скажем для начала о том, что определим же, какие углы в этих радианах. Если мы берем оборот целого радиуса по всему кругу этой окружности, мы имеем 360 градусов, так? А длина вот этой всей дуги сколько будет? А длина этой всей дуги – это длина всей окружности, это 2πr. 2πr – длина всей окружности. А зная о том, что длина всей окружности разделить на радиус, это будет угол, который равен чему? r и r сокращается, будет равен 2π. То есть практически получается, что если мы делаем полный оборот радиусом, и вот этот весь угол, который мы определим как полный оборот, равен 2π с одной стороны, а с другой стороны вот этот весь полный оборот равен чему? Равен 360 градусов. То есть можем поставить соответствие между 2π и 360. 2π полный оборот и 360 полный оборот. Давайте, к примеру, возьмем вот этот угол 90 градусов, который мы знаем, и мы знаем, что это будет четвертая часть от 360 градусов. То есть 360 градусов мы делим на 90 градусов. Мы получаем сколько? Получаем 4. Давайте теперь посмотрим. Но ведь этот угол и в градусах, и в радианах, он же один и тот же угол. То есть если мы 2π разделить мы должны на какое-то число, разделить на какое-то число x, мы должны получить 4. Почему? Потому что угол-то один. Другое дело, что мы его сначала определили соотношение в градусах, а теперь мы определим соотношение в радианах. Потому что 2π соответствует 360 градусов, и отношение этого угла в радианах тоже должна быть равна 4. И для того, чтобы определить, сколько же в данном случае 90 градусов будет равно, поскольку 4 это соответствует 90 градусов, давайте решим вот это уравнение, что мы получим в данном случае. Домножаем оба значения на x, мы получаем 2π, деленное на x, умноженное на x равно 4 умножить на x. Хотим освободиться от знаменателя. Причем считаю, что x не равно нулю. Пишем так сразу. То есть мы получаем, что 4x равно 2π. Здесь x равно 2π, деленное на 4, то есть равно π на 2. То есть в данном случае мы показали о том, что угол 90 градусов – это будет значение π на 2. Теперь было бы неплохо вспомнить понятие пропорции. То есть угол 360, видите, 360 градусов так относится к углу 90 градусов, это будет 4, как 2π радиан относится к π на 2 радиан. То же самое получается в данном случае, если мы посчитаем вот эти значения, у нас получится 4 здесь и 4 здесь. Теперь подобная структура нам дает возможность вычислить любой угол, который мы знаем как градусы, мы можем знать, сколько он будет радиан. Ну, например, угол 30 градусов. То есть 360 так относится к 30 градусам, посмотрите. 2π относится к х. Ну, мы не знаем, сколько здесь будет радиан. Давайте посмотрим, во что она превращается. Теперь, коль у нас есть знак равенства, мы можем, обычно в равенстве в системе, так сказать, соотношений мы можем перемножить
вот эти значения не должны быть одинаковые, но можем последовательно выполнять операции. Сначала освободим это дело от x. Давайте домножим оба этих выражения на 30 градусов, что множится на x. Итого получается 360 градусов, что делится на 30 градусов, множится на 30 градусов, что множится на x. Это мы домножаем. Равно 2π, что делится на x, множится на 30 градусов, что множится на x. Смотрите, здесь у нас иксы сократились, а тут у нас остался x вот с этой стороны. 30 градусов вот здесь вот, а 30 градусов здесь сократилось. Итого мы получили такое выражение, что 360 градусов множится на x равно 2π, что множится на 30 градусов. Отсюда x равно чему? 2π, что множится на 30 градусов, разделить на 360 градусов. Теперь давайте сделаем такую операцию, выделим градусы, значение градусов и величину числа отдельно, чтобы у нас были отдельные размерности. Итого 2π множим на 30, множим на 1 градус. И делим на 360, что множится на 1 градус. Что мы можем делать? Мы можем сократить вот эти вот 1 градус. У нас получается просто число, которое еще 2π. Но 2π это радиан. Мы должны знать, что 2π это радиан. 0 сократим. И там получается 6π, что делится на 36. Итого получается π на 6. Радиан. Обычно это дело не пишется, но мы написали, что это радианы. То есть мы знаем, что 30 градусов соответствует π на 6 радиан. Почему так получилось? Потому что угол то один, что с одной системой, так сказать, исчисления, что с другой системой исчисления, он не меняется. Он как был, так и остался. Но тем не менее установили соответствие. Если нам неизвестно то ли градусы, то ли радианы, мы можем использовать вот это соответствие, что 360 градусов так относится к углу. Если мы не знаем, сколько это будет радиан, допустим, 45 градусам, равно как 2π относится к x. X у нас будет тогда выражен в радианах. То есть 45 градусов будет соответствовать вот этим значениям радиан. Если это дело пересчитать, мы получим, не буду я сейчас пересчитывать, можно на досуге все это дело переделать, мы получим, что 45 градусов соответствует π на 4 радиан. Это и похоже. Почему? Потому что он равен половине угла 90 градусов. Вот это π на 2, но этот будет π на 4. Хотел бы еще подчеркнуть такой момент. Мы с вами изучали некоторые величины, то есть время, допустим, прохождения там автомобилем и так далее в предыдущих задачах. Эти были значения час, минуты, секунды. Самое интересное, что при определении значения углов есть тоже такие значения. Это будет градус, это будет минута и это будет секунда. Видите, созвучные значения одинаковые, но тем не менее это разные величины. Для того, чтобы в радианах не дробей, они используются вот так вот в радианах, а вот градусы и минуты, они еще имеют соответствие. Причем соответствие такого рода, что 1 градус, вот этот маленький угол, можно еще разделить на 60 частей. И этот 1 градус, я здесь напишу, 1 градус будет равен 60 минут. То есть 1 градус можно разделить на 60 частей. С другой стороны, 1 минута, она равна 60 секунд. Здесь может быть еще удобно тем, что хотя бы обозначает это дело вот таким образом. Времена-то пишут минуты и секунды, а углы пишут вот таким образом. Единичка и тильда сверху, единичка и тильда, вот секунда и тильда. Это 2 тильды. Хотя бы здесь не путаться, потому что совершенно разные величины. И встретить там минуты и тут минуты, они, естественно, сокращаться не могут, потому что это совершенно разные величины. Сразу можно определить значение, если мы имеем здесь π на 2, здесь 180 градусов, ровно половина, здесь 2π, полный угол, 2π. Половинка этого 2π, значит, будет π. Ну, здесь 3/2. Таким образом можно поставить, что 0 градусов соответствует 0 радиан. Я буду писать букву R. 90 градусов будет соответствовать π на 2 радиан. 180 градусов будет соответствовать π радиан. 270 градусов соответствует 3/2 π. И 360 градусов, полный оборот, соответствует 2π радиан. Вот таким образом, согласно того, что эти углы, естественно, одинаковые при пересчете, можно использоваться вот такой формулой, которая
То ли здесь будет известно, то ли здесь будет неизвестно. Но во всяком случае, эта система, так сказать, соотношений, соответствия можно вычислить любое значение любого угла, сколько он будет равен либо градусу, либо пи.